Доброго дня, люди добрі. Мене звуть Вадик, мене викрала компанія CMG, щоб я вам розповів трошки про ID4X 2023 року, базової комплектації Plus відмінності між праймом і базовою комплектацією. От, ну, Салончик тут простяцький, буде на шкірі такий, без якихось особливих дизайнерських рішень, електропривід сидінь. Підпор під спини, підпір, пір, під пір. Спини. Значить, спини. З особливого ця красна машинка має, червона машинка має червону ось таку лінію на торпеді. Цікаву. Взагалі нічим не відрізняється від крозу. А, всі ці речашки, усі кнопочки цього розумного руля, керма. Взагалі нічим не відрізняються. Менюшка не відрізняється, але є різниця у тому, що тут менюшка стоїть ще стара прошивка, а у праймі більш нова, вона вже там останнього покоління йде. Там йде покращений пробіг на машині. У цій машині 600 км запасу заявлений, там 550, але вона повнопривідна. Що ще? Дефлектори трошки по-іншому, по-моєму, виглядають. На крозі і на Іксі, вони відрізняються. Тут звичайна музика, нічого особливого. У праймі буде Харман Кардон. Проєкція є? Проєкції тут немає. Да і тут, В принципі, по наповненню. Ну нічого такого особливого. Що тут розказувати? Скажи мені, Сережа. Панорама, панорама криша. Панорама вона є, але вона без люку. О! пришла. Вичиняется, вичиняется. Оп. Open the door. Open the door, По заднему ряду, в принципе. Да ничего тут не Что тут рассказывают? Сиденье, сидушка, диванчик. Відрізняється, там лише Ближе вот стричечка будет Ось такого она тут цікава. Цей колер панели трошки иначе ниже в прайме. Ну и в целом на прайме больше интересный интерьер. Это получается, Владик, у нас сколько ты дли... Метр... по высоте, Метр да? 93. Метр девяносто три вот чувак сидел там за рулем, да. получается, да и выдвинул сиденье под себя и вот сейчас метр девяносто три сидит сзади то есть в целом человек среднего роста не такой гигант как наш владислав он будет себя чувствовать okay. как спереди так и сзади очень-очень классно О, у меня рука пум-пум привет. Oh, привет прошу пана до смиреки подавиться одразу я что кажу трошки инакши трошки цікавіше. вот тут ось такие элементы Деталі такі є, такі цікаві у нас можна порозглядати. Рифлені підсвіточка, так? Так, да, підсвіточка більш цікава. Тут є багато кольорів. Ну і колір цієї панелі і стрічечка, як я сказав, трошки відрізняється. Ще так. з того, що немає в X, це з зкладання дзеркал. Оп, зідчинилось. Оп, відчинилась. Ти там фокус хоча б на воді іноді? Посмотри, салон какой. С перфорацией. Замша такая, перфорация, строчечка красная, червона. Память сидень. В XC нет памяти сидень. Центральная консоль отличается. Тут присутствует у нас беспроводная зарядка, 2 Type-C. И вот там вот ниже в карманчике у нас есть еще 12 вольт. Эта полочка двигается. Тут тоже очень глубокий бардачочек. Ладно, в целом давай конструктивно расскажи нам, чем они отличаются. Вот, допустим, здесь. Какая здесь комплектация, батарея, пробег и так далее. Батарея однакова, але пробіг на 50 км менше заявлений, ніж у Pour Plus іксовому. Але тут повнопривідна машина. К, кстати, цей елемент дивіться, як на ауді. Оця глянцева така О, вставочка. Класно, приємно. Тут ще такий шкіряний руль, там він пластиковий. Ну і в принципі кнопочки на рулі вони однакові. І менюшка, те що я казав. Дивись, менюшка вона нова. Бачиш яка? Класна, нова, модна. Да, другого цвіта. Угу. Хоча машини 23-го року. Харман Kardon колоночки. Панорама з люком. Оп, мене підвинула до керма. Панорама Оп, відчиняється. Ось Тут сіточка. Клас. Тут так, хоп. хоп. Хоп, автопарк Хоп, вже не автопарк. сеточка <рес> Чік. І закрив. Шторку теж закрив, щоб не напікало голову, головку. Дефлектори трошки інакші. Центральна консоль однакова, але ось ці по бокам вони інакші. Ну і строчечка цікавіша. Тут такі є. Елементи підсвічуючі, але зараз день, тому воно не світиться. Бездратова зарядочка. Так, ID4 Cross Prime. Повний привод. 550 км на повному заряді. Здесь заявлено 100% батареї і кілометраж 478 км. Но машина новая, она долго стояла. Вполне уверен в том, что э, когда батарея начнет ездить и раскачиваться, за 60 километров пробега все. Элементы аудюшные, да, Wagen Классный пластик на ощупь, необычный рисунок, прозорамбический. Здесь у нас идет подсветочка, которая меняет э, свои цвета, как и в Ауди. Красная строчка, как уже говорил Владик. В общем, э, дорого, богато и со вкусом. И это все он дизайн. Модно все. Все красивое и фет его amazing. Amazing на всех. Здесь, вот еще, смотри, Влад, ты же не рассказал, елы-пал, она достается сейчас, подожди, не достается. Тут ковролин серьезный, пацаны, здесь ковер. Здесь, как в лучших домах Парижа, елки-палки. Ковер, ковролин, тепленько. Бутылочку с водичкой поставил. Ей тепленько, ей хорошо. А ты ее пьешь, тебе тоже хорошо. Багажника отодвигатель, да. У нас тут есть кнопочка открытия багажника. Дальше, что у нас? Э -э, модуль кнопок такой же, как на той айдишке. Да, вот у нас такие дефлекторы, все металлическое, в каком-то рисунке. Похоже на писюны. Похоже на коноплю, И тут... <реш> Только писюны по стенкам. На писюны похоже. Посмотри, писюн, видишь? Короче, тут, писюны. короче, смотри, зацени, какой он мягкий. Видишь? Продавливается как, смотри. А? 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 Класс? Каким-то образом китайцы еще зашили сюда нитку в прорезинный пластик. Не знаю, каким. Вот это что за отверстие? Вот я вот. понять не могу. Я вот сколько на него смотрел, я никак не могу узнать, что это. Для а, чего. Я думаю, это для какой-то визитки или для гаража, типа понял, для ключей от гаража. Не знаю. Что-то, короче, сюда можно вставить очень узкая. Насколько длинная? Ну глубокая штука, очень глубокая. Э, регулировка. Деньги, туда засовываешь деньги. Да, да, они же узкие сильно, не. Регулировка руля. Руль регулируется вместе с панелью приборов. На секундочку. Оп, оп, едешь такой. Вперёд, оп, назад. оп, оп. Вот, да, но она ручная. Ну, это Volkswagen, что сделаешь. Volkswagen. Das Auto это Prime. Подсветочка здесь имеется. Как говорил Владислав, это не пластик, это тря отделка тряпочная. Это очень приятно, красиво. Е -е -е. Харман Кардон китайского разлива, елы палы С Алиэкспресса Харман. А? С сильно? Сильно. Это, Дальше, что у нас тут имеется? Это коврик, приятный на ощупь. Он вставляется сюда. Вот такую вот форму имеет вот это вот отверстие он вставляется сюда, не знаю, что здесь, сюда один телефон, сюда второй можно поставить. Фиг его знает. Два подстаканника имеем, да? да. да, да, да. Два подстаканника, здесь почему-то нарисован ключ, то есть, э, если слабый сигнал ключа, его надо положить сюда, достать свой кофе поставить его сюда и поставить сюда ключ. Не знаю зачем, конструктивно неправильно. Вот это вот байда, как обычно, как я уже и говорил, свое никому нахер не нужно мнение. Но вот это полная чушь. Почему оно не слитно? Вот это что за маршрутка Богдан? Что вот это такое? Мне вот это не очень нравится. На Алиэкспрессе продают аксессуары. Можно туда сделать еще компартмент. My boss. Заказать на Алиэкспрессе можно тоже с нами. И мы тоже привезем. Очень быстро и легко. Кнопочка аварийки сенсорная. Климат ассист контроль да это включение всех датчиков по кругу тоже сенсорный мод э, машины можно настраивать под себя насколько я знаю машина уже полностью на инглише это очень круто потому что предыдущие версии были только china Man. эквалайзер он включился сам смотри зацени посмотри сюда смотри вот видишь что пишет Харман Карден. Харман Карден, да. Паркинг меню. Вот это что? Это ты можешь П нажать сразу и меню, короче. Климат. Э, вот такие вот необычные решения по поводу регулировки температуры двухзонного климата. Вот так вот, Здесь да? Три ну, Вот так, смотри, Братишка. видишь, проводится. Чик, чик, это аудио у нас. Вот, видишь, смотри. Оп. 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 Класс. Mm. Мне нравится. Сенсор. Влезешь влево-вправо. Здесь точно так же регулируешь температуру воздуха слева-справа. Регулируешь влево-вправо просто рукой водишь, классно. Тут это что, можно да скринов сделать? А, может быть так? Точно. Смотри, очень э, хорошая штучка. Запомнили дефлекторы? Владик говорит, что они такие же как на X. Запомнили, зафиксировали, сравним. Бардак. Бардачок обычный, как и у всех. Вот это необычное классное решение. Вот тут у нас оно закрывается, подставочка такая, да. Вот эту штучку можно поднять, и у нас здесь кармашек глубокий, смотри, видишь? Полные руки влазит. Потом, если вдруг тебе надоел кармашек, тик, не тормози, сникерсни. Здесь у тебя беспроводная зарядочка, здесь 12 вольт, здесь две тайпсишечки. Хоп-хоп, необычное решение. Тоже все с ковриками. Прошу заметить. А вот эта штука, вот она. Я, я хочу засунуть сюда полностью руку. Она вынимается вообще? Э -э нет. Я думаю, она не вынимается, Владик. Это печально. Это грустно или весело? Это? Это печально. Ну почему? Зато она ерзает. Смотри, ты хочешь сюда засунуть? Ну, а ну, я если по я сути не хочу двигать. Ее, визуал двух отделений. Так не двигай, что ты. Ну все тогда. Ну, кстати, по сути, вот, вот это вот, оно только для телефона, для зарядки, для подключения на Type-C. А так, я думаю, этот лючок, он служит всегда вот как, как дизайнерское решение, вот такое. Но да. зато вот здесь подлокотничек короткий. Например, мне нравится, что у меня Вот, вот он такой, не будем снимать. А может и снимем. Вот. Смотри, подоконничек тоже. Подлокотничек. Да. Подоконничек. Да. вот, ну вот это же, ну вот смотрите, какой вот. Подоконничек. На половинку. А в X он такой. Классный. Класс, класс. Ну, это класс, в целом, по-моему, вот так вот. Как-то новое. наполовину подлокотника. Фонарики. Да. Очень приятная обшивка потолка. И, причем не черная, а такая серая, темно-темно-серого цвета. Зеркало красивое. Смотри. Приятно смотреть в него. А ну-ка, я красавчик. Владик, я красавчик. Ты дурак, да? Не, Я, я красавчик. А? По-моему, нормально. Вот, ну, вот, собственно, оно как бы и так. Здесь же еще есть проекция, не забудь, это в прайме, проекция. Здесь еще один динамик, там дефлектор печки. Проекция, смотри, какая ромная. какой огромный монитор. Здесь можно кино смотреть Она на этом Она по яркости и положению. Супер. Настраивается по яркости и положению. Обшитый кожей руль. Владик уже говорил, да, тоже. С подогревом. С подогревом руль. Переключение передач. Кто знает, не знает, да. Ну, вот это вот там понятно. Это дворники, это поворотники, свет. А вот же переключаются передачи. Вот так вот у них. Прикинь, да. Смотри, клац, клац. Вот, мы сейчас можем нажать. О, смотри, я нажал на тормоз. Сидушечка подъехала. Говорит, Сережа, полетели. Вот так вот себе, хоп, и уже на драйве. Малыш на драйве, понял? Вот так вот, хоп, здесь все, здесь все есть. Здесь система контроля полос. Смотри, камеры какие красивые. А? а? 360. Парковочка, 360. Даже для прицепа, смотри, есть зона. Посмотри, специально можно для прицепа. Продумано. Но это Prime, чувачки. Это Prime, это самая топовая комплектуха, которая есть в этих автомобилях. 360. Вот эта вся история, короче, класс, кайф, бомба, граната. Идемте смотреть, Кса. Просьба не оценивать. Строго и не судить, потому что это топовая комплектация, а их у нас ты еще не назад. топовая комплектация. Назад. Э, назад. Там сзади есть, что посмотреть. Вот, давай ты сзади расскажешь тогда. Поехали. Садись, давай я буду снимать. А что? Да почему я? Почему он, а не я? А почему он, а не я? А? Давай первым же делом вот, вот эту, эту штучку. Но вот. это это не алькантара да? Это не, чисто ТК. Вот сюда вот сними, вот у себя. Ага, ага. Харман Кордон. Угу. Ребята, Харман Кордон. Видят все? Вот такой вот Харман Кордон. Вот такая вот задняя дверь. Что у нас тут? Тоже климат, да? Климат, да. Широкие климат. дефлекторы, да, смотри. Да. Пластик классный. Зацените пластик. Какой рисунок пластик. Необычный, интересный, классный. Две тип псишечки ну такой себе максимально простой прикольный пластик мягкий но подлокотник максимально простой как тут больше нет О. ну класс класс подсветочка такая чикс смотри угу. пойдет Четыре, Кстати, фон четыре фонаря. Не, блин, чем на x. Так, да. Угу. так он здоровезный какой. Добавок к тому, что сказал Владислав Павлович у нас, э -э прошу обратить внимание, вот кнопка старт-стопа, мы в той не сняли, она там также сама находится. Красивая такая, хромированная, интересная. Э -э в отличие от э -э и кросса, здесь все-таки дефлектор здесь такой же, а он не такой же. А глянцевый. Почему? А потому что он глянцевый, он более так, более так сладенько выглядит. Плюс Но вот эти отличаются Там Да, с дефлекторы такие отличаются Другой формы Здесь идет тоже продолжение дефлектора Это тоже хорошее дизайнерское решение, на мой взгляд, скажи Мониторчик такой же самый, такие же регулировки Все то же самое Как сказал Владик, только э, другое меню, да? Старое Старое меню Бардачок, я думаю, тоже вряд ли чем-то отличается Такая вот жирная китайская книжка сервисная И жилеточка А вот то, что говорил Владик, консолька, да? Консолька отличается явно Здесь подлокотник действительно более большой, но здесь зато выбито, что это ID. Видишь, тоже красная строчечка а на себе. Что нет. там есть? А, да, ну здесь отдельно, да, здесь прям явно отличается. Здесь отдельно карман. Здесь ковролин. В дверях ковролина нету, к сожалению, почему-то. Вот, смотри. Здесь то, что в крозе вынесено вперед и никак не закрывается. Здесь также само ключ в подстаканнике, датчик ключа. Беспроводной зарядки у нас нету В этой комплектации К Кармашечек э, в этой, да, в этой нету В более полной вексе есть, да? Да Да, вот, вот, вот такое вот отличие в целом Подогрева руля ну, э, ну, тут понятно, потому что, опять-таки, комплектация несравнима с той, которую мы смотрим Потому что, все-таки, наверное, упор у нас был на визуал, да, больше, на внешний вид э, А так торпеда мало чем отличается Дефлекторы смотрят просто здесь загиб вниз, там загиб вверх Как бы все практически то же самое Здесь идет... Отверстие якобы. И тоже подсветочка, да, Владик? Это же подсветочка. Правильно? Правильно, да. да. Вот эта вот штучка светится. Нет, нет. Да, вот, нет, линия, ты чего? Не светится. В дверях вот здесь подсветка идет. Смотри. Короче, смотри, какой карман. Трехугольный, видишь? Я в курсе. Вот. Спасибо. У Трехугольный. У меня такой же. Смотри, какая штука. Чип, да. Что это знаю. такое вообще? Тоже две тайпсишки А я не вижу здесь 12 вольт. Где здесь 12 вольт? Где? Где? Нету 12 вольт. Прикуривателя-то нету. А на крозе он есть. Ну, зато здесь тоже полочка. Ну, смею констатировать, что в крозе, наверное, она чуть-чуть как-то более даже по поинтереснее. Эргономичнее. Но э эргономичнее, да. Она более эргономично вливается в интерьер. Не, ну что, вот эта штука тоже классная. Хотя э не совсем удобные подстаканники, на мой взгляд. Там они вот как-то лучше смотрятся, наверное, выше. Э но зато эту штуку можно полностью закрыть, и все. И у тебя здесь гладкая панель. Что тоже в целом выглядит ну, немного не очень. Не очень. сказать каких-то явных кардинальных отличий по салону нету, да, консоль центральная отличается, и то в ней, в ней есть абсолютно все то же самое, что в Крозе, в ней только, ну, только расположено все чуть-чуть по-другому. Бардачок подлокотника по емкости такой же самый, как в Крозе, просто он расположен отдельно. А в Крозе эта вся штука, она слита воедино и вынесена здесь два подстаканника. Ну, я же говорю, заморочились, конечно, ну, страшно, страшно заморочились. Сзади карман, кстати, есть В отличие от Кроза, сзади есть карман Но нету Можешь кондиционера трехзонного клиента. Ну, это не та комплектация, мне кажется И зеркало отличается, посмотри, зеркало другое Ты снимал да, там но зеркало? но здесь более квадратное, а там да, такое здесь более дешевое а В смысле дешевое? Более, Ну, оно типа, да, здесь больше, а там оно чуть-чуть меньше, уже, но там оно круче Там оно идет без бортиков, зеркало сплошное, а здесь с бортиками Обшивка потолка точно такая же, тоже приятная на ощупь, тоже хорошая. Единственное, что здесь вот эти вот накладки на стойке передние, они полностью пластиковые, а там они обшиты тканью, то есть они там чуть-чуть более приятно трогаются. Но я опять-таки думаю, что это тоже связано с комплектацией, с разностью в комплектациях. В целом, отличий по салону тоже очень и очень мало, но отличия имеются. Они есть, наверное, мы показали вам все. Покажем еще сейчас, чем отличаются под капотом, самое важное, да? И будем заканчивать наш сегодняшний обзор. Так, ну мы уже делали обзор на Адишку, на Владика, да? Я обосрал немножечко э, вот эту вот деталь. Конечно, это, блин, это сильно. Это вот это вот, это, конечно, очень сильная панель. Зачем? Как? Почему? Не знаю. Но оно есть. Потому что телевизор слишком утоплен глубоко и низко, наверное. Под капотом огромнейший, вообще целый, здоровеннейший, просто нифига. Просто нифига. Что это? Кондиционер, печка, фильтр салона. Нет. Я не знаю, что фильтр... это. Наверное, где-то вот там все. Это блок предохранителя. Это Это аккумулятор. А, нет, кстати, может быть, да, здесь. А это печка, это может это, быть, это блок печки. Может быть, здесь. Мотор снизу, он там, его не видно, вот он маленький электромоторчик, он вот здесь под печень вот это вот блок печки, а вон снизу электромотор. Нет, здесь электромотора он. он Давай сравним, он сравним расположен. с этим дерьмом. Давай. Так. Опа, что мы наблюдаем? То же что самое. Что мы наблюдаем? Все. То же самое, то же самое, но, по-моему, не хочу ничего сказать, но, по-моему, здесь чуть-чуть получше, хотя, не, наверное, я ошибаюсь, слишком уже предвзято цепляюсь до иксов, э -э но, но, то же самое, все то же самое, никаких отличий, все один в один, да, да, я вам подсматриваю. Все одинаково, полностью, целиком и полностью все одинаково, абсолютно показывать нечего. Здесь чуть-чуть почище. Имеются радиаторы, вентиляторы, там, ну, понятно, здесь есть печка, электромоторы, батареи должны охлаждаться, есть тоже специальная жидкость охлаждающая, называется антифриз, кто не знал. Вот здесь вот бак антифриза, да, то есть, как и там, ну, все то же самое, одинаковая конструкция, как я же говорю, одна архитектура, одни и те же машины, просто кто-то хочет немножечко заработать на запчастях, да? Как закрывается там, а ну, давай проверим. то же самое. Одинаково. Один в один. Итак, друзья, спасибо, что были с нами. Интегрируемся в автобизнес, в логистику. Обращаемся в CMG Import за пригоном таких вот машин, американских машин, грузов из Китая, авиа из Китая. И к нашим друзьям автопарк, у которых просто неисчислимое количество самых разных, самых классных машин, которые мы еще обязательно пользуюсь, пользуясь их добротой и радушием, будем для вас постепенно снимать и выкладывать. С вами был Владик и Сережа. Всем спасибо, всем пока. Ну, снимаю. Нормально? Ну да. Я никогда... Но это уже не ко мне вопрос.